Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами телепрограма Народна Армія. Щиро вітаємо вас з Різдвом Христовим і бажаємо завжди добрих новин, миру та злагоди. У сьогоднішній програмі ми відвідуємо околиці Авдіївки та передмістя Донецька, де несуть службу наші земляки. Як ми і обіцяли в минулій програмі, сьогодні ми відвідаємо бійців 20-го окремого мотопіхотного батальйону, які знову несуть службу у Донецькій області. Рушаємо на схід з групою волонтерів, які вже тривалий час допомагають бійцям батальйону продуктами харчування, запасними частинами до техніки, спорядженням теплими речами та медикаментами. Так, Іванович, 12 кілограм жінки наліпили пельмені спеціально для байців. Ручної роботи, а є машина з укропчиком, з говядінка, все так, як положення нікому. Окрім дуже відчутного приварку до солдатського казана та посилок від рідних, волонтери привозять хлопцям добрий настрій. Це дитячі листи та малюнки, новини з дому та спілкування з однодумцями. Адже волонтери такі ж солдати цієї війни, як і ті, хто перебуває на передовій. Я прийшов к цього всього діло, тому що любимо Україну. любимо її. І бойцов наших, які за нього воюють, люди. Поэтому і Возим. Возін. знаходимо, возім, допомагаємо. Чим можемо, тим можемо. І пусіні живими і здоровими возвращаються з побідаю. Наразі хлопці несуть службу на блокпостах поблизу Авдіївки. Тут же зустрічали новий рік, зустрічатимуть і Різдво. Їх завданням є недопущення диверсійно-розвідувальних груп противника на підконтрольну українським військам територію. Своєчасне виявлення скупчень бойовиків та техніки, проведення патрулювання прилеглої території, умови несення служби спартанські, однак бійці мають необхідне екіпірування, озброєння, досвід, а найголовніше розуміння важливості своєї роботи, роботи, яку вони виконують з честю та гідністю. Адже захист батьківщини це святий обов'язок кожної людини. Пишаємось вами, земляки, повертайтесь скоріше. по дороге вверх стоят наши, мягко сказать, оппоненты. Прям там их не блокпост стоит, их в бинокль видно. Что я хочу сказать? Все у нас перекрыто. Любые выходы, подходы, все контролируем. Ну и никто не пройдет сюда. Будем стоять до последнего. До последнего патрона или до последней капли крови. Будем стоять. У ребят настроение боевое. Все будет нормально. Слава Украине! Новый год здесь отмечали? Так точно. Новый год здесь отмечали. Все нормально. Все боевые посты, как были, так есть. И в Новый год у нас праздников нет сейчас. Сейчас пока мы из дома уже будем гулять, отмечать. Ну а тут несем боевую поставленную задачу, выполняем всех родных, своих, папу, маму, сестру, жену, сына поздравляю и всех родных наших бойцов тоже. С Рождеством, с прошедшим Новым годом. Всего самого лучшего. Домой приедем, ждите. Привет с блокпоста. Где служит Юрко Валентин Анатольевич и Плеск Плыс... Алексей Анатольевич. Анатольевич. Да. Это, привет 76-й школе. Большое спасибо директору школы, руководящему составу этой школы, который помогает нам непосредственно продуктами, водой, всем необходимым. То, что ну бойцам этого блокпоста. Большое спасибо детям, да. которые нас поддерживают. які пишуть нам рисунки, письма і все все остальне. Сьогодні гостем нашої студії є народний депутат України, восьмого скликання Максим Павлович Курячий. Доброго дня, Максим Павлович. Добре. Країна отримала новий бюджет і в цих складних умовах збільшена його частина в плані видатків на оборону. Скажіть, будь ласка, про які суми і обсяги видатків йдеться і на що будуть витрачені ці кошти? Смотрите, впервые за 23 года незалежної України, наша армія і національна безпека структура Министерства оборони получили безпрецедентне фінансування. Речь йде о порядках 90 мільярдов гривень. И не только потому, что это такая для нас роскошь, да, это жизненно важная необходимость, которая сегодня связана с теми событиями, которые происходят в нашей стране и в Луганско-Донецкой области, борьбой с терроризмом, и легче не становится. Это практически в четыре раза больше, чем это было в 2014-2013 году и так дальше. Это то, что необходимо было делать все 23 года независимости Украины. Если бы армия получала финансирование такое, как в этом году, то, наверное, не было бы тех трагических событий, которые происходят сегодня в нашей стране. Война по-настоящему стала народная. Почему я говорю народная? Потому что, ну, наверное, нет сегодня в Украине той семьи, которая бы не была вовлечена в это святое большое дело защиты нашей Родины, Украины. Все началось с волонтеров. И мы прошли это серьезное и страшное испытание еще в 2014 году, когда выяснилось о том, что нашим солдатам просто даже нечего было носить, нечего было одеть, ни каски, ни бронежилета, да оружия толком даже не было. Поэтому несли, кто к чему мог, кто продуктами, кто вещами, кто матрацами, кто обувью. И, и таким вот образом мы прожили это 2014 год. На сегодняшний день 90 миллиардов на оборону и соблюдение национальной безопасности Украины, выделенной из этом бюджете Да, пришлось пожертвовать определенными социальными статьями, но хочу сказать, и будет справедливо сказать, мы не можем себе сегодня не позволить или мы не можем не финансировать ту, ту армию, как она должна финансироваться, потому что нечего будет защищать потом, страны не будет. Максим Павлович, Вы э, малый значительный опыт работы депутата городской рады. И... Що на вашу думку мають зробити місцеві громади та виконавчі органи з точки зору соціального захисту своїх земляків, які зараз воюють або воювали? Є люди, які були поранені, є на жаль, вбиті люди, в них залишилися родини. Яка робота ведеться в цьому напрямку? І що б ви запропонували Верховній Раді? Моя категорическая принципиальная была позиция, еще летом я ее высказывал, в публичном пространстве высказывал, о том, что территориальные громады, местные органы самоуправления должны нести солидарную ответственность и, и быть сопричастны к судьбам тех людей, которые сегодня на передовой, на фронте защищают сегодня безопасность и территориальную целостность. Солидарны. И мы выступали с такими инициативами, как, например, мы в городе Робетровск первый... Город в стране в Украине, который взял на себя такую солидарную ответственность, мы внедрили пожизненную ренту для тех семей, в которых отцы, сыновья, братья погибли при защите, при защите Родины в ходе проведения антитеррористической операции. И сегодня они получают из городского бюджета два минимальных. Прожиточных минимумов это порядка 1948 гривен э, на, в связи с потерей кормильца. И это справедливо, это правильно. Мы пошли дальше. Э, город Днепропетровск, городской бюджет, э, еще в сентябре э, прошлого года взял на себя такую ответственность, э, чтобы дети участников э, АТО э, получали бесплатное э, питание в школах и детских садах. И в этой связи нужно идти дальше. Максим Павлович, зараз є певні бюрократичні складнощі з отриманням статусу учасника бойових дій, і з іншого боку, вже з'являються такі випадки, коли люди зловживають та ті, хто не брав там участь або там проходив повз, отримують цей статус і відповідно ці пільги. Як це питання буде врегульовано? вы абсолютно справедливо по этому поводу говорите нужно различать грешно с праведным, что я называю э, праведным вот, э, участие в антитеррористической операции это э, святой долг святая миссия которую выполняют люди и о них нужно заботиться. в то же время нужно путать участника то и отошный туризм. Очень важно, чтобы не получилось так, как это э, мы уже проходили в истории нашей, нашей страны, связанной с тем же самым чернобыльцем. На один день, там, на два часа побывал в зоне АТО, постоял рядом где-то за углом. И поэтому ему необходимо получить соответствующий статус для того, чтобы в дальнейшем пользоваться теми льготами, которые будут наделять его государство. Поэтому э, к этому вопросу нужно носиться очень ответственно, э, без никаких компромиссов. Нужно разделять участника то и отошный турист. Отошные туристы, спасибо, что вы есть, но те, кто на самом деле защищает родину с оружием в руках, они должны пользоваться всеми теми льготами, всеми теми благами, которые будут наделяться им государство. Это во-первых. Во-вторых, есть уже законодательная инициатива от наших земляков, народных депутатов, которые представляют Днепропетровщину, с целью урегулировать этот вот статус присвоения участника боевых действий для тех, кто сегодня в зоне АТО находится. И мы обязательно этого добьемся. В Днепропетровске есть мощное предприятие, «Певденный машинобудивный завод. Які на нього будуть покладені завдання, треба залучати людей, аби вони працювали, аби підприємство працювало на зміцнення обороноздатності України? Безусловно, і е, сьогодні дуже актуальним стоїть питання, це розміщення і розподілення державного оборонного заказу. Я глубоко убежден, что Южный машиностроительный завод, флагман нашего отечественного машиностроения, ну, стоит вот в той цепи тех предприятий, которые должны обязательно получить государственный оборонный заказ. Сегодня работа эта ведется. Работа ведется руководством предприятия. Я подключился к этим инициативам, и пытание стоит на вырушении. Буквально в ближайшее время этот заказ должен будет размещен. И это не только рабочие места для наших людей, у наших земляков, жителей Красногвардейского района, Кировского района для наших жителей Днепропетровска. Речь идет даже об обороноспособности нашей страны. Ну, я не открою военную тайну, если скажу, что сегодня те снимки, которые необходимы, крайне необходимы для системы навигации в зоне проведения антителической операции, мы покупаем за рубежом. Мы покупаем. Хотя имеем тоже свой южный машиностроительный завод, который в состоянии и разработать, и запустить собственный спутник для того, чтобы мы не пользовались какими-то чужими услугами, а сами могли ввести э, эти, все эти приспособления, все эти операции и по системе навигации, и беспилотники, и гранатометы, и многое много другое, высокоточное оружие. Поэтому вопрос сегодня стоит в повестке дня, и я надеюсь, что он будет э, решен в этой связи. На э, систему закупки и разработки вооружения в государственном бюджете заложено э, больше э, 6 мільярдів гривень. І ми дождим спользуватися. Я вам дякую, Максим Павлович. Спасибо. Продовження розмови з Максимом Курячем. Дивіться за тиждень у наступному випуску програми. А на цьому я з вами прощаюся і бажаю міцного здоров'я та мирного неба. Передачу провів лейтенант Романов.